Шановні друзі, ми продовжимо програму Новий день на телеканалі Миколаїв. В даний час наші військові захищають кордони України на сході держави, і можна сказати, що саме завдяки потужному згуртованому волонтерському руху збережено чимало людських життів і здоров'я конкретних людей. У нашій програмі ми продовжуємо знайомити миколаївців із найактивнішими членами волонтерського руху. І сьогодні у нашій студії Денис Жевнер, це волонтер проєкту Морська піхота. Вітаю вас, Денис. Здравствуйте. Ранку. Розкажіть, будь ласка, що це за проект Морська піхота, ким він опікується? Розкажіть про своїх підопічних. З вашого дозволу, я перейду на російську і подробніше немножко про проекті. Це проект допомоги першої віддільної бригаді морської піхоти. Украины имени Константина Альшанского, которая в данный момент базируется в Николаеве и является составной частью, состоит из разных частей, в том числе и из тех ребят, которые вышли из Крыма. Почему решили помогать ребятам и как все это произошло? Вышли Многие части выходили из Крыма, когда а, выходили практически без оружия, без снаряжения. Многие вещи а, пришлось оставить. И а, когда командованием было выбрано место базирования в Николаеве, а, собственно, решили помогать ребятам. Потому что есть много, много того, что они оставили. Там есть, по сути, это создается, но создавалось на тот момент новое подразделение. Ресурсов у Министерства обороны не хватало на все это дело. И нужна была помощь. Вот наша группа решила помогать. А, морские пехотинцы в районе, в зоне боевых действий, действий из конца серпня. Вы могли бы рассказать, какие надзвичайно сложные боевые задания они там выполняют? А, ну, это можно сказать? да. Это это элитное подразделение. К сожалению, конкретики я вам не могу рассказать, так как информация закрыта и много конкретики я не знаю сам в виду секретности. Ребята выполняют самые разные задачи и я бы сказал, что вот это очень сильно их задача очень сильно похожа на задачи нашей 79 й бригады. Вот, но о 79-й бригаде, благодаря Юрию Белякову знают достаточно много людей, а о том, что есть у нас еще замечательные морские пехотинцы, а, в Николаевцы и ну, горожане не знают практически. А задачи очень похожие ⁇ это и высадка десанта, и оборона, и э, разведывательные операции. Ну вот практически тоже спектр задач, что и у десантников. Справді важкі завдання, чи готові е, в плані екіпірування, в плані захисту, е, що можна сказати про забезпечення, про матеріальне забезпечення і про власне захист життя і здоров'я цих людей, які на передовій? Ну я би сказав, що як ми всі знаємо і пам'ятаємо, 23 три роки в армія вважала, що нам не нужна. и э, обеспечение выделялось минимальное, э, соответственно, потребности были и есть. Сейчас Министерство обороны э, выделяет ресурсы и э, армия как-то помогает, но нужно понимать, что, э, например, теплые вещи, сейчас у нас холодное время года, и теплые вещи, они, э, это не тыл, это не мирное время, и э, Теплая одежда, теплая, теплая обувь, они просто являются расходным материалом в условиях боевых действий. Поэтому такие простые предметы, как там, не теплое белье, верхняя одежда теплая, они нужны всегда. Новые, не новые, гла главное, чтобы были теплые. Я читала в разных джерелах, что э, хлопцы экипированы как для обычных навчань, а не для боевых действий. Да, практически то, что есть та экипировка, которая была на учениях, они ее используют, и ну, в данный момент происходит оснащение подразделения, в том, в том числе и благодаря помощи горожан, помощи небезразличных граждан. До речі, про роботу проєкту морська піхота можна дізнатися на сайті проєкту всеукраїнського волонтерського проєкту Народний проект. Ви його координати можете побачити на своїх екранах і можете долучитися до допомоги морським піхотинцям чи будь-яким. Іншим воякам ви все там побачите. До речі, силами небайдужих людей та волонтерів вже успішно завершено понад 20 проєктів, спрямованих на модернізацію та полегшення військових дій на сході. А ми продовжимо розмову із нашим гостем, волонтер Денис Женер. Скажіть, будь ласка, яку діяльність саме ви і ось учасники проєкту ведуть для того, щоб полегшити перебування наших вояків саме в зоні бойових дій? Мы пытаемся, мы помогаем обеспечивать подразделение практически всеми нужными, кроме непосредственно вооружения. То есть, если в подразделении есть какие-то проблемы, нехватка чего-либо, мы связываемся с командованием. Грубо говоря, получаем списки, узнаем, что необходимо, какой приоритет этого всего и э, пытаемся закрыть необходимые потребности. Вот, по потребностям э, опять же теплую одежду мы приводили в пример, Хочу, хотел бы еще вот э, навскидку привести в пример что еще нужно и что нужно постоянно. Э, сейчас наступают холода и соответственно постоянно нужны э, лекарства, к лекарствам которые традиционные в зоне боевых действий, бандажи, бинты, целексы и подобное, у нас еще добавляются антибиотики, противопростудные, жаропонижающие и подобные вещи. Чай, кофе, сигареты, зона боевых действий это такое место, где курят даже не курящие. Поэтому такие вещи тоже, опять же, нужны постоянно, и это его никогда не бывает много. Продукты питания, было, было время, что даже вода нужна была пресная, не было снабжения водой и приходилось а, буквально бутылированную воду возить. А, еще вот постоянно нужны, например, батарейки. Пальчиковые батарейки, микропальчиковые батарейки, они подходят в, для разного количества устройств, в самый разнообразный спектр и тоже постоянно нужны. Відду того, що холода, акумуляторами пользуватися не завжди. Виходить. Я хочу нагадати, що про потреби, які ви дізнаєтеся на сайті, народний проєкт. І е, хочу запитати Дениса, а як ви прийшли до волонтерства і чому саме стали опікуватися морською піхотою? А, ну, Ким ну, ви були ще в минулому житті, можна так сказати? Ну, по роду діяльності я IT-інженер. тобто в в сфере информационных технологий. пришел в волонтерство достаточно просто, банально. Мне позвонил друг и говорит, нужно помочь. Ну, нужно, значит, нужно. До этого как бы активно не помогал. Вот там есть тот же Юрий Бирюков, Феникс, у него счет. Ну, появились деньги, перевел немножко. Вот. А потом посмотрел, что я могу сам своими действиями сделать больше, чем просто деньгами и просто помощью, поэтому, поэтому и пришел. Что конкретно вам доводится делать? Начиная от организации мероприятий, чтобы привлечь внимание к проблемам, к нуждам подразделения и собрать горожан и рассказать горожанам, и не заканчивая закупками логистикой погрузкой машин с необходимыми вещами которые уходят на передовую и все остальное и, Спілкуючись с волонтерами я побачила таку закономерность, що дуже багато айтішників, власне цю в справу поринули с головою Як вы це объясняете? А, ну скорее всего я, я так думаю что первое это доступ к информации. Потому что мы имеем возможность информацию из разных источников получать и более-менее видеть целостную картину. А второй момент это инженеры, что по, по большей части технари и что-то в техническом плане как-то можем сделать опять же. И это скорость обмена информацией. Постоянно в социальных сетях, в новостях в разных, мы сталкиваемся с тем, что где-то что-то нужно, где-то кто-то просит о помощи, но ну, и не откликнуться здесь невозможно. Спасибо за ответ. Скажите, пожалуйста, как вы оцениваете стан волонтерского руху сейчас в Украине и, собственно, на Миколаевщине? Ну, Николаев, из. где вы чувствуете из... поддержку населения? Сейчас меньше, конечно, потому что большинство новостей... Информационный фонд нам говорит, что вроде как все хорошо, перемирие, минские соглашения. Неважно, что их не все соблюдают, не все стороны, а по общей поддержке она есть. Она есть, и в Николаеве я бы сказал, что в Николаеве одна из самых больших поддержек волонтерского движения и волонтерства по Украине в целом. Чем каждый из нас может помочь ты, чем может помочь ты наших ледячий, которые зараз дивлятся нашу программу, якщо серед них є такі Ну самое, самое, самое простое это зайти на народный арт проект Морская пехота, посмотреть, что нужно, и либо это можно передать нам лично, если есть время, и желание, за что мы будем очень благодарны. Например, те же батарейки которых не бывает много. Либо можно просто пожертвовать, нажать на кнопочку пожертвовать денег и пожертвовать денег. Более сложные вещи это взять теплых вещей, возможно стареньких, но теплых, и принести их по адресу Шевченко 51. Как наши глядачи могут быть переконаны, что их недопомога пойдет за адресу? Если мы говорим о на, на первом всеукраинском центре волонтеров «Народный проект», то есть полностью вся отчетность. По пожертвованиям каждый человек видит, пускай и не моментально, но видит свое пожертвование, что оно дошло, что оно пришло куда нужно. По закупкам и по вещам есть все чеки и все накладные о том, что мы покупаем. И есть акты приема передачи, когда мы что-либо передаем в часть. Это можно зайти на страничку и посмотреть что как что было куплено что было передано когда кому и кем? Дякую, Денисе. На останок ваши побажання нашим глядачам. Вы много читаете, вы много спілкуєтесь із вояками. щоб чтобы вы сейчас хотели и могли сказать тем, кто дивиться в эту хвилину? Я бы пожелал нам всем мирного неба и пожелал бы веры, даже скорее уверенности в то, что Украина едина и что все будет хорошо. Дякую вам успеху и наснаги, и допомоги наших городян.